Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Сана Ипсум. За последние несколько недель я прочитал массу информации про интересующий всех, пожалуй, предмет. Речь пойдет вы угадали, о храпе. Так что, если вас интересует данная проблема, усаживайтесь поудобнее. В ближайшие 10 минут я попытаюсь ответить на многие вопросы, о которых вы даже не подозреваете. Например, что такое бруксизм? Когда и нужно ли делать увулопалатофарингопластику? Что такое сомнография? Упс, это немножко не то, но тоже интересно. И как вишенка на торте я вас познакомлю с результатами чрезвычайно интересной работы. Я приведу ее название полностью. Количественная оценка громкости храпа по данным WatchPad 200 и ее взаимосвязь со степенью выраженности SOAS. Итак, всем знакомая ситуация с храпом. Храп возникает тогда, когда что-то ограничивает пути, по которым воздух поступает в легкие. Громкий и длительный храп, и это научный факт, увеличивает риски некоторых сердечно-сосудистых и не только катастроф. Ухудшает качество жизни не только храпящего человека, но и тех, кто находится рядом. Несмотря на то, что рецепты о том, как избавиться от храпа, распространены, есть очень большое количество различных приспособлений, которые позволяют избавиться от этой беды, но я не нашел в своем достаточно обширном окружении людей, которые реально избавились от храпа. Но это настолько важная проблема, что храпом занимается отдельный специалист. Он называется сомнолог. Я всегда знал, что узкий специалист знает все больше и больше, а все меньшем и меньшем, то бишь знает глубоко. Венцом творения в таком случае является специалист, который знает все ни о чем. Считайте это неудачной шуткой. Итак, храп возникает тогда, когда воздух не может свободно проходить по путям. Храп очень распространен, встречается по некоторым данным почти что у 50% мужчин и 35% женщин. Данные колеблются от исследования к исследованию, от страны к стране, но в общем вокруг этих цифр и танцуют. Достоверно чаще храпят мужчины. Что предрасполагает к храпу? Возраст, наследственность, лишний вес, алкоголь и седативные препараты, принимаемые перед сном, искривление носовой перегородки. Давайте скажем, вот соответствующая картинка. Вы прекрасно понимаете, чем такая патология чревата. И кроме того, на храп влияет общее состояние здоровья. Я имею в виду хроническую патологию lower органов, верхних дыхательных путей. Мне очень понравилась графа в одном исследовании. Каковы симптомы храпа? По-видимому, человек никогда не слышал храп поблизости, особенно когда он пытается заснуть. Каковы симптомы храпа? Симптомы храпа – это храп. Он может быть свистящим, вибрирующим, ракочущим, масса вариантов. Такие художественные эпитеты я не встречал нигде в медицинской литературе. Получил истинное удовольствие. Итак, вы решили избавиться от этого бича рода человеческого и обратились к лекарю-сомнологу. Что порекомендует вам доктор? Во-первых, вещи непопулярные. Изменить образ жизни. Реально изменить образ жизни. И опять краеугольным камнем является снижение так называемого висцерального жира. Одно это избавляет 10% храпящих от храпа. Лекарство. Отказаться от приема седативных препаратов на ночь, если есть такая возможность. Принимать лекарства, которые способствуют санации верхних дыхательных путей. Если речь идет о аллергическом влиянии, то тогда это антигистаминные препараты, так называемые оральные приспособления. У меня целый ряд картинок, я их вам обязательно покажу. Различные капы,
которые позволяют исправить ситуацию, если храп, по мнению лекаря, связан с неправильным прикусом, и некоторые другие варианты, различные маски, подушки от храпа, от самых простых и примитивных до чрезвычайно продвинутых, соответствующей ценой, как вы понимаете. Если подозрение вызывает искривленная носовая перегородка, следует сделать операцию. Ну и той операции, которую я анонсировал в первых же словах. Это приблизительно то же самое, что и подтяжка лица, но для гортани и зева. Увулопалатопластика позволяет уменьшить объем жировой ткани и улучшить ситуацию с задним небом, миндалинами, и таким образом избавляет человека в определенном проценте случаев от храпа. Одним из самых простых вариантов, как избавиться от храпа, но не очень действенных, является поднять головной конец кровати. Еще один совет – это спать на боку. Хотя я знаю людей, которые также успешно храпят на боку, что на левом, что на правом, как и на спине. А вот побочные эффекты хронического храпа достаточно неприятны. Причем неприятны и для человека, который храпит, и еще более неприятны от того, кто вынужден этот храп слушать. Как правило, речь идет об ухудшении качества сна. Есть такая пытка, когда лишают активной фазы сна. Я не могу сказать, что храпящий человек устраивает нам пытки, но это шаг в том же самом направлении. Ухудшение качества сна приводит к сонливости днем, к ухудшению запоминания, когнитологических свойств, вялости, сонливости и некоторым другим проявлениям, с которыми весьма трудно бороться. Не выспавшись ночью, человек норовит компенсировать это, и опять все повторяется. Есть большое количество медикаментозных препаратов, которые нам обещают исцеление. Отечественные, импортные, вот они все перед вами. И я просил людей, которые пытались принимать эти препараты, позитива не нашел, забрался на отклики и нашел там массу идиоматических выражений в адрес тех, кто производит эти лекарства. Потому я не могу вам порекомендовать, будь то патентованные западные, будь то отечественные наши препараты с красноречивыми названиями. То же самое касается различных кап и аппаратов, рекламные ролики и обещания великолепны, практического результата, к великому сожалению, не густо. Проблема остается такой же распространенной, социальная значимость и медицинская ее никак не будет уменьшаться, я подозреваю, в ближайшее время. Ну и обещанный бруксизм, который звучит невероятно страшно, это чаще бывает у детей маленьких, когда они скрипят зубами по ночам. Вот такое грозное название – бруксизм. Детки перерастают, у взрослых это встречается, в принципе, гораздо реже. Эффект лечения мне неизвестен, в литературе я не нашел, есть ли эффект от лечения. Во всяком случае, должен родителей маленьких детей, которые скрипят зубами иногда по ночам, успокоить, что никакой медицинской опасности данная особенность не несет. Относительно полисомнографии, стоит ли ее делать? Прибор, например, регистрирует 77 параметров человеческой жизнедеятельности. Я не говорю про банальную частоту дыхательных движений, объем вдоха-выдоха, но речь идет о круглосуточной электрокардиографии и электроэнцефалографии. Мы получаем огромный массив информации, который автоматически анализируется. Ну а дальше лекарь-специалист, по-видимому, даст вам энное количество советов, которые, быть может, приведут к успеху. А может быть и нет. В принципе, если у вас есть свободное время и свободные средства, потому что исследования не из дешевых, можно попытаться это сделать. Хуже точно не будет. И напоследок обещанная вишенка на торте. Ученые нашли связь силы храпа с рисками развития патологии. Я всегда был уверен, что использование современных средств обработки математических данных позволит найти связь фертильности белых мышей с толщиной колец ливанского кедра.
Мне остается пожелать вам всего доброго. С храпом лучше бороться усилиями по снижению висцерального жира, ограничению алкоголя на ночь, правильной позой во время сна. И всего вам доброго на этом пути. Всех вам благ.